Eu sunt destul de mândru și fericit că împreună cu echipa din Raionul Iordeni reușim să încheiem astăzi acest acord mult așteptat între Raionul Iordeni și regiunea Ichșkere. Este un proces care, cu ajutorul căruia, noi tindem, într-adevăr, să apropiem nu doar Raionul Iordeni și regiunea Ichșkere, dar să apropiem Republica Moldova de ceea ce ne dorim în cel mai mult, la ceea ce aspirăm să devenim o parte componentă a acelei comunități care, pentru care noi am luptat și luptăm. Și vorbesc de acea comunitate care ne oferă un exemplu de prosperare. Eu vorbesc de integrarea Republicii Moldova, nu doar pe hârtie, dar în realitate, prin intermediul acestor acorduri, acestor înfrățiri, doresc cât mai aproape să fie de Uniunea Europeană. Este un exemplu foarte frumos pentru noi, ceea ce se petrece și cum se dezvoltă astăzi și Letonia, și România. Și prin intermediul acestor lucrări care le avem și cu județul Dâmbovița și cu acordul de parteneriat de colaborare care o vom semna astăzi cu Ichșkere, noi, într-adevăr, dorim să apropiem și prin diverse domenii, să absorbim tot ce, prin ce ați trecut, dumneavoastră fiind ca țări care ați aspirat și ați ajuns la ceea ce ne dorim noi, anume să fiți membri cu drepturi de pline în comunitatea Uniunii Europene. De ce vă spun bine ați venit și sper foarte mult ca tot ceea ce se va întâmpla astăzi să fie doar un început și acest început să fie un exemplu pentru multe raioane, pentru multe comune din Republica Moldova. Bunăvară chiar ieri, în urma colaborării noastre frumoase cu județul Dâmbovița și în urma deplasării care am avut-o cu reprezentanții primăriilor din Raionul Iordeni în Dâmbovița, chiar ieri un primar din Raionul Iordeni a semnat un acord de colaborare sau de frățire cu o comună din județul Dâmbovița. Și asta este un început și noi suntem ca un exemplu. Autoritatea publică locală de nivelul 2 pentru cei din nivelul 1, că să dezvolte în continuare aceste colaborări frumoase pe care noi astăzi le avem și le vom semna ca o temelie pentru viitoarele colaborări. Vă mulțumesc și bine ați venit în Republica Moldova. Da, mulțumesc, da. Прекрасная страна Молдова. И у вас тоже праздник сегодня начинается. И мы очень благодарны вашему председателю, что он нас пригласил. И этот договор, который мы сегодня подпишем, это будет, думаю, выгодный обоим сторонам. Почему? Потому что у нас тоже есть определенный опыт работы с проектами. И первый визит, который был ваши коллеги, мы уже тогда подготавливали и определились, в каких сторонах нам интересует. И я думаю, самое еще дело такое благодарное, это культура и образование, да, которое у нас интересует, да, это наш дальнейший путь вашими детьми и стране, да, и это уже какой-то промежуток времени прошли, и у нас есть этот опыт, и эти приоритеты мы осознали. Очень приятно, что есть тоже румынская делегация, да, которая тоже, как я говорил,
понятно, что Молдова посредник между Евросоюзом, да, и мы можем дружить своими коллегами. Да. Так как я хочу сказать всем большое спасибо за прием и за будущее. Да. Я думаю, будущее у нас четкое, ясное, и чтобы обоим народам все жилось лучше и лучше. Приехать сюда без виз, так же, как жители Молдовы посетить Латвию,
является одним, но далеко не последним практическим результатом европейского сотрудничества. Латвия с радостью готова поделиться и уже делится со своим опытом реформы. Конечно, у нас были ошибки, и они могут быть и в будущем, но не ошибается только тот, кто ничего не делает. Я за свои первые 4 недели пребывания в вашей прекрасной и дружественной стране увидел, что люди здесь европейцы, такие же, как у нас в Латвии. Потому я крепко верю, что у вас и у Молдовы в целом все получится. Дамы и господа, у нас отличные отношения на государственном уровне. В сентябре вице-спикер парламента Латвии Гундарш Даудзе побывал на праздновании 25-летия независимости Молдовы. Только что президент Латвии Раймонд Свейонис встретился с премьером вашей страны Павлом Филиппом на полях Генеральной Ассамблеи ООН в Нью-Йорке. Даже там мы встречаемся. А министр иностранных дел Молдовы посетит Латвию в конце октября. Но не менее важным, чем контакты между государственными деятелями, а я бы сказал, что даже более значимым для укрепления дружбы и связи между народами Латвии и Молдовы, является возможность прямого общения между представителями различных групп жителей обеих стран. Сегодняшний договор ляжет в основу таких прямых контактов и обмена опытом для Иштева и Яловенко. Это короткое, но важное соглашение охватывает такие сферы взаимодействия, как культура, образование, спорт, социальная сфера, туризм, охрана окружающей среды и многое другое. И не самое последнее, наверное, обмен опытом между предпринимателями и представителями неправительственных организаций. Я уверен, что и жители Иштева, и Яловени извлекут конкретную практическую пользу из возможностей, предоставленных этим договором. Я как посол Латвии желаю удачи вам и нам, и выражаю уверенность, что сотрудничество Иштева и Яловени станут хорошим примером для других муниципалитетов наших стран. Мульцумеск пентру атенция, шива феличит ку зива винуи. Frăție cu o regiune din membra Uniunii Europene și prilejul de a putea la legătura și a încheia din parteneriate chiar în rândul Uniunii Europene între două țări membre ale Uniunii Europene. Și în al doilea rând, pentru invitația de a participa la această festivitate națională a noastră, ziua vinului, care numai aici, în Moldova, există. Eu cred că